Дидо. И сегодня я вам покажу мою коллекцию робокара Полли. Давайте познакомимся с ними. Привет, меня зовут Настя, и я слежу за своей дочкой. Привет, я Костя, и я делаю очень важную работу. Я перевожу почту в завод, где разводят почту. Всем привет, я Клин, и я буду убираться. Я собираю мусор своими щетками и кладу в контейнер. Привет, я грузовичок Спуки, и я перевожу сломанные машины. Для этого у меня есть трос. И еще у меня есть плана на боку. И еще есть фары. А я Брунер. Я самая тяжелая машина, потому что я перевожу кирпичи. Сейчас я вам покажу станцию робокара Полли и его друзей. Вот сама станция, и в ней живет Полли, Эмбер и Рой, и Хелли. Здесь живет Рой. А здесь живет Полли. Здесь живет Эмбер. А здесь живет Хелли. Тебе в город проверить, все ли там хорошо. Хорошо, я сейчас летаю и посмотрю. Ой, кажется, Спуки попал в беду. Спуки, что с тобой? Не может выехать. Я решил проехаться по этой луже. Она мне так понравилась, что не заметил, что она такая глубокая. И я просто застрял в ней. Что мне делать, ребята, помогите. Сейчас я поеду за другими спасателями. Спуки, подожди. Скорее, Хелли, скорее. Рой, ты не представляешь, я пролетал над поляной и увидел, что наш Спуки попал в беду. Скорее, ребята, ему нужно помочь. Опять этот Спуки, опять он попал в беду. Полли, Эмбер, Спуки попал в беду. Срочно выезжайте. Ну, Спуки, проказник, опять ты попал в беду. Ребят, простите меня, я не хотел, просто эта лужа мне так понравилась. Я вспомнил свое детство и так хотел поваляться в грязи. Придется тебя вытаскивать. Ребят, скорее уже вытаскивайте меня отсюда, а то мне так надоело здесь. Рой, это под сильно только тебе. Только у тебя есть кран, и ты самый сильный. Я на все готов. Ребята, поехали! Спуки, сейчас я тебе прицеплю трос. Ребята, что бы я без вас делал? Вы настоящие друзья, вы просто молодцы. Рой, а тебе огромнейшее спасибо. Ты просто силач. Ну, ты нас и напугал, Спуки. Ребят, я сам, знаете, как напугался, вы просто не поверите. Спуки, прошу тебя, больше в такие передряги не попадай. Ну все, ребята, поехали на станцию. Всем пока, ребята, спасибо большое. Пока. Wow!
Подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!